квартира, в которой 3 километра проводов. Выглядит это все вот таким вот образом. Провода, обратите внимание, идут прям в несколько слоев, таким вот пучком, и имеют вот такую вот толщину, а некоторые даже в палец. Такие, как, например, вот этот. Почти что с большой палец толщиной. Все это будет собираться вот в таких огромных щитах с автоматами, со слаботочкой и установится уже на месте. Это сейчас пробный образец, сборка щитов.